господа, леди, джентльмены, пишу видео для канала. Вот такой агрегат в большом зале со вторым светом. Заказчик у нас Владимир. Вот, только затопили. Что скажете хорошего? Мир нуждается было, да, в позитиве. Все было сделано быстро, качественно. Все работает. Да. Самое здесь ценное, что большой обзор. То есть мы практически заперли кострище у себя в доме и управляем им. То, о чем мечтал человек все время делать и делал. До новых встреч!